Резонанс у Тарутинській громаді на Одещині голову місцевої ради Саву Степановича Чернєва оштрафував суд і відсторонив від посади на один рік. За добрі справи так, так вам це не почулося у перші дні війни. Голова громади створив благодійний фонд, щоб допомагати переселенцям, нужденним жителям громади, виплачувати гроші онкохворим словом. Усім, хто звертався. Проте правоохоронці знайшли порушення у тому, що засновником благодійного фонду голова призначив одну з працівниць місцевої ради. Тож, це мовляв, конфлікт інтересів. Після цього події почали розвиватися цікаво, цим'яку кажучи. А що ж сталося, і хто стоїть за намаганням прибрати голову з посади? Ми запитали у самого Сави Степановича. Сава Степанович, найперше питання що сталося Хто стоїть за справою, яка порушена проти вас для того, щоб відсторонити вас від посади? Доброго дня. Я чесно говоря, сам в, так... в шокі. Громада працювала в такому активному графіку роботи. Ми все старались, робити, і не відставати від інших, конкурувати з другими громадами, здорово. А тут получилось такое непредвиденное обстоятельство, не очень, сказать неприятно, это ничего не сказать, понимаете. В январе месяце меня пригласили в управление департамент стратегических расследований, якобы какой-то конфликт интересов. Я поехал к следователю, он сказал, что вот вы, у вас есть создан благотворительный фонд, заработанный мир добрейший, свет добрейший, и вот якобы засновник и фонда и является работниками в Рады. Это якобы грубое нарушение, это конфликт интересов, и я не, не имел права им подписывать заработную плату, премиуваты, как и остальных рабочих, ну, членов нашей Солнечной Рады. И на меня составили 34 протокола. Первые 27 протоколов прошли, прошел суд, был штраф 1600 гривен, мы подали в апелляцию. И на вторые семь протоколов судья вынес решение по его особистому бажанию, чтобы отстранить меня, меня на год от работы головой Силочной Рады. Приблизительно догадываюсь, кто за этим стоит. Пока у меня нету фактов, работы над этим вопросом будут факты, естественно, мы, ну, я думаю, что в ближайшее время нас сосплывёт на рост. Мы готовы бороться, мы собираем документы, подадим в апелляцию. У нас есть тоже свои аргументы. А утру скажіть про ті події, які розвивалися до цього відсторонення в суді. Хтось вас викликав в Одесу на розмову якусь? Хто це був? Що пропонувало? Где тут быто было или 3 мая? или четвертый, я точно не помню дату, но это не важно. Попросили приехать в Одессу, якобы для урегулирования этого вопрос. Со мной встречается, как бы он мой знакомый, Олег Короженко. И он мне говорит, что так и так, Слава Степанович, тут э, ситуация очень серьезная, вас хотят уволить с работы, чтобы вы три года не смогли нигде баллотироваться. Я говорю, ну я понимаю, что я кому-то мешаю, поэтому... Или же они ставят условия, цена вопроса 50 тысяч долларов. Это, для меня это был шок, Вообще, я говорю, за что? За то, что мы создали этот фонд, помогаем бескорыстно людям. И, ну, естественно, что наша беседа на этом прекратилась. Я просто сказал, что это очень большие деньги. Я вообще не готов платить за, за, за что? За что платить? За то, что мы делали людям добро. Потом были другие концы, тоже приходили. Может, вы как-то договоритесь. Кто-то, видно, хотел заработать на этом. Знаю, что я бывший фермер, но они, наверное, думают, что у нас тут гребут деньги лопата, они не знают, сколько у нас кредитов есть в хозяйстве. То, ну, кто-то преследовал свои интересы, кто-то, может, преследовал свои политические интересы, кто-то, может, под шумок преследовал себе и финансовые интересы заработать. Ну, я думаю, что угу. ничего у них не получится. Савва Степанович, а у вас есть догадки, кто послал из Олега Круженко до вас на встречу? Нема, жодной догадки нема. Он, естественно, его не спрашивал. Этими, этими делами занимался департамент стратегического расследования. Они все, я потом разговаривал, Eu, я когда лежал в больнице сейчас в Киеве. Мне звонил э, э, директор этого департамента, стратег.. департамента, управление стратегического расследования. Он говорил, что ž... жодного отношения к этому он не имеет. Он слышал тоже про эти 50 тысяч, он даже говорит, что приезжайте, поговорим. Ну, как бы нормально состоялась беседа с ним. По телефону, ну якби как бы, чоловіка правдується, видно, не хоче брати себе таку и за кого-то може то, може, тобі кто нього -то там за Ви не звертались офіційно до правоохоронних органів за те, що вам пропонують заплатити за те, щоб залагодити ці протоколи, які на вас порушили? Я не звертався, чесно. Я сказав своєму адвокату. Я не обертався, тому що я как-то ну. Я воспринял это как шутку, или я, Ну, это вообще не суразница какая-то. Я, я все видел в жизни, но такого за что? Чи вірно, я розумію, що є люди, які не можуть повірити, що громада може працювати чесно. Голова і апарат можуть працювати чесно для розвитку своїх територій, для покращення життя людей, для отримання кращих послуг для людей. Є така думка, що в громадах зараз дуже багато грошей, от треба їх трошки подоїти. Можливо, з цим пов'язана. Ну, знаєте, як саме громада громаді Я Понимаю вот эти громады как бывшие районный центры, которые остались. На наши плечи сегодня легла вся социальная нагрузка. Больницы, садики, школы, дома престарелых, терр-центры. это культура, это спортивная школа, художественная школа, музыкальная школа. Понимаете, это все финансирование. Плюс у нас еще в громаде есть аграрный лицей где мы тоже, который был на, уже был, было решение закрыть его, решение суда закрыть его. Уже группы 2-3 года вообще не набирались группы и должны были его закрыть. Громада подключилась. И сейчас мы одну группу финансируем, мы дальше добились, что лицей уже получил и региональный, региональный заказ, две группы еще получил. В этом году уже думаем, что мы тоже добьемся. Социальная нагрузка очень большая. Предприниматели позакрывались в связи с этими военными действиями, ну, поуезжали несколько лет подряд была засуха. Фермерам тоже на грани банкротства. Мы еле-еле вытягиваем бюджет, чтобы как-то свести концы с концами. чтобы это У нас практически сейчас на развитие нету ни копейки. Нет. А маленькие громады, им сейчас запретили стройки, и у них на остатках есть там по 15, по 20, по 30 миллионов. Рублей. Я не знаю, что с ними делать. Понимаете? У них нету ни больниц, ни стадий, им просто негде их тратить. Вот. У нас больницы раньше обслуживала весь Трутинский район бывший, и, естественно, финансировалась со всего бывшего Трутинского района. Сегодня она обслуживает также весь Трутинский район, но финансируется только с нашей громадой. Потому что соседняя громада открывает свою больницу, ну и отказалась. Хотя мы сейчас уже полгода, полгода, каждый день у нас меньше 150-600 человек, больница переполнена просто. Мы же не будем смотреть, что это та громада или наша громада, люди приезжают. И... Ну, взагали, як вы... Переживаєте ось цю ситуацію, які у вас далі плани. Ви будете судитись, ви будете протестувати, чи ви будете на... спостерігати, що розвивається далі, як події. Ну, Ми звісно, що полоді в апеляцію. Я хочу просто щоб розібратися, щоб справедливість справедливості Тут благотворительний фонд був создан для допомоги людям. Ми нічого плохого не робили. Сегодня элементарно можно проверить приход, расход этих денег. Понимаете, засновники фонда – это все профессионалы, это медики, это социальные работники, это пенсионеры, которые тоже сегодня являются тоже директором фонда. И я когда был… Почему я, у меня родилась эта идея создать благотворительный фонд, будучи два созыва депутатом районного совета, я знаю, что были случаи, мы, ну, естественно, что выделяли материальную помощь людям. Были случаи, когда человек не доживал до получения вот этой материальной помощи. Ну, Полтора-два месяца ну, тянулось. Это процедура просто. Это не то, что там кто-то затягивал или что-то. А Частный фонд мы за 2-3 дня выдавали этим людям, чтобы человек мог использовать эти деньги. Вот. Это с такой целью был создан этот благотворительный фонд. А, а, в чем они и порушений аж на 30, сколько вы говорите, протоколов? Протокол, 34 протокола, понимаете? Да. Я считаю, что это э, умышленно это все. Мы, э, сегодня я уже работаю 3,5 года, фонд работал 3 года, никто не замечал, что там Татьяна Ивановна Епор работала в этом фонде, работала в этом, или там еще кто-то, Анита Бериковна. Их не задача меня убрать, понимаете? Они хотят, думают, что не станут у власти, тут все, там Польются денежные реки. Они представляют себе всю нагрузку, которая лежит на нашей гармонии. Понимаете? А я им мешаю, наверное. Я не, мешаю. Я не участвую. Нет ката, не закаты, не вот эти все. И точно не за что зацепиться. Они зацепились за этот фонд. Ну, это просто маразм. И сегодня уволить с работы, отстранить от занимаемой должности за то, что э, конфликт интересов. Боль, большая боль внутри. За то, что несправедливость, за то, что, не знаю, я просто... Думаю, что справедливость должна восторжествовать, и э, должна подключиться область, как-то отреагировать на это. С первых дней войны мы, не все знают мою позицию. Когда у меня в кабинете собрались силовики все, э, я сказал, что мы будем стоять, мы не, поселок не сдадим. Но, может, кто-то хочет, чтобы обезглавить громаду, чтобы легче было потом раскачать ситуацию здесь в громаде. Ну, я уже прокручиваю все в голове. Может, я не прав, может, я сильно себя накручиваю, но э, не знаю, не знаю. Ну, причина только, естественно, чтобы меня убрать. Я мешаю. Я, честно скажу, я не держусь за эту посаду. Просто я хочу что-то оставить после себя, чтобы... Ну, у меня все есть. У меня есть хозяйство, у меня есть дом, есть машина. Я проживу. Но просто что будет с людьми, понимаете? Первый день войны, если бы не подключал своих друзей, не подключал свои связи. У нас было от 6 до 7 тысяч переселенцев. Они живые, наверное, ну, наверное, живые все, они могут подтвердить, что ни один не остался ни обогретым, ни голодным, ни, при, ни без крыши. Всем помогали. Мы создали резервный фонд, все фермеры подключились. Я по первому зову, все, кто мог муку нанес, кто масло, то этот, чтобы создавали продуктовые наборы, помогали, помогали рот, рот и охраны. Но всем-всем, чтобы люди почувствовали поддержку. Нам никто не помогал со стороны, понимаете? Мы сами тут внутри это сделали. Когда ударили по мосту крыльно Бугазы. Мы понимали, что если повредят и второй мост в этом в маяках, то мы тут останемся изолированы от материковой Украины. И мы быстро в своем хозяйстве заказали крупорушку в Николаеве. Сегодня мы установили крупорушку, где делаем свои крупы. Но эти крупы мы используем в больницах, кормим людей дополнительно. Фермеры привозят мясо каждый месяц, каждый фермер приносит там 100 150 кілограмів м'яса, добровольно, все. сьогодні зайти в нашу боліцю, посмотрите, якого питання питання міг лічимо, так сказати. А просто что залишиться, после, Я не знаю. Да. Найбільше дивує те, що це все відбувається під час війни, розгорнутої, повномасштабної, коли місцеві громади якраз і можуть допомогти тут на місцях людям пережити війну, переселенцям отримати прихисток фермерам спокійно працювати і захищати своїх людей. А тут виявляється, що хтось намагається місцеві ради да, втоптати якось поглибше, невідомо з яких причин. Так, да, Оксана, ви правильно заметили во время війни я кожен день общаюсь з воєнними на передовій. Они спрашивают, они интересуются, нужна какая-то помощь. Даже вчера мне звонили, они написали какое-то письмо уже, что мы вас поддержим, мы приедем, мы выступим, надо мы в область поедем, надо, нет, сделали обращение к президенту тоже. Люди переживают, понимаете, они, у нас очень много служит. У нас в нашей громаде, честно скажу вам, для меня это боль, неописуемая боль. У нас уже, мы похоронили 32 бойца, наших лучших пацанов. И я каждые вот эти похороны переживаю как что-то личное. В следующий день просто у меня какой-то депрессняк, потому что я вижу, как плачут эти мамы, сестры, дети. И просто душа разрывается. Когда звонят, приходят родители и просят помоги, когда их ребенок без вести уже второй год. И ты сидишь и не знаешь, чем им помочь. Я, конечно, находил эти штабы, которые занимаются, ну, нет результата. Когда... Кто-то в плену у нас, у нас есть тоже список, кто в плену. Без вести пропавшие. Ну, в нашей громаде, в Одесской области больше всех убитых, чтобы вы понимали. В Тонутинской? В, Томбинской. в Томбинской громаде, да. І от на фоні всього цього, що ви сказали, я просто хочу, щоб це ваше інтерв'ю почуло якомога більше людей. По-перше, ми звертаємося до керівництва Одеської області, обласної ради, до кожного депутата, який мусить знати, що відбувається у нас на території Одещини в південному регіоні, в Болградському районі. Є у нас відповідні структури, є державні відповідні органи, так які мусять звернути це на це повідомлення свою увагу. Если мы выиграем апелляционный суд, то честно, у меня просто не то, что опустились сроки, просто видя такой, такой, скажу немножко таким некрасивым словом беспредел, у меня просто не хочется больше выходить на работу после этого. Но я хочу сначала доказать, что это не так, и с чистой совестью уйти с вашей. Найбільше обурює, що це справді під час війни, і от є таке слово мародерство під час війни. От мені здається, що це саме те слово, яке ось тут підходить, тому що вимагати гроші з людини, яка працює на своєму місці, не краде, відкрита до будь-яких перевірок. Створила согласна, фонд, да. створила фонд для того, щоб допомагати всім нужденним переселенцям, хворим і за це, не знайшовши інших причин, намагатися цю людину знищити, ну це заслуговує особливу. Уваги, від правоохоронців і від влади Одеської області. Отож, ми чекаємо реакції і будемо на неї дуже сподіватися. Я просто живу, живу житллю громади. Ми хочемо, хочу, щоб все зберігалося. У нас багато знають, що наша лікарня була вже на грані закриття. По всім протоколам лікарня должна была перевести рутинська боль... центральна лікарня должна была переведена у філію Арцизької кластерної лікарні. Мы добились, что нашу больницу ставили как загальную. Чтобы ставить как загальную, ее надо удержать и содержать, и все. Даже у нас в этом году год объявлен, год больницы. Потому что мы сейчас э, совместно с депутатами, у нас хороший депутатский корпус, э, приняли программу, раньше у нас была программа 100 тысяч, вновь прибывшему доктору, мы ее увеличили в два раза, чтобы привлечь сюда молодых докторов, чтобы больница могла работать, скупаем оборудование. То что, 200 тысяч гривен утром молодые тысяч, Да, так. Плюс... Жилье, плюс если есть ребенок, еще 3,5-4 тысячи гривен даем на содержание няни. Ну, помощь вот так. И платим за квартиру ему там тоже 3,5-4 тысячи гривен. Аграрный лицей сохранили. Сегодня это 50 рабочих мест, как минимум. Это сегодня куда пойдут дети из Трутинской или Бродинской громады, там из других громад, Каждый, у каждого нет денег на контракт в институте. А тут в аграрном лице у нас хорошая специальность. Сегодня мы плотную сотрудничаем и с э, политехническим институтом и там с другими. И лицей работает тоже. Мы сделали э, сейчас пожарную безопасность, заканчиваем. И лицей будет учить тоже в очном режиме. Плюс мы, э, одной из наших задач было, чтобы все наши школы э, учились в очном режиме. У нас э, только две маленькие школы остались, которые мы не смогли сделать бомбосковище. А остальные сделали практически везде, в каждой школе из Помпасховища дети учатся, чтобы убрать их, отойти от этого онлайн образования. Я сам учитель по образованию, я понимаю, что это не, это не обучение детей. Это... За прошлый да. год мы привлекли сюда фонд блокитного полумесяца, там еще немецкий фонд совместный. И мы построили новую амбулаторию, новую, современную амбулаторию, современное оборудование внутри с нуля. Им понравилось сотрудничество с нами. Мы подписали меморандум, мы выдержали все свои пропозиции. Я, как бизнесмен, считаю, что самое главное в любом бизнесе или в любых отношениях это держать слово. И это мы делаем. И они предложили нам, ну как бы они им понравилось нам работать, и мы договорились, что идем дальше в этом направлении. Я, я перед этим сказал, что вот этот год у нас объявлен год больницы. У нас единственная громада, в которой мы создали политивное отделение. Это для взрослых людей, для тех, кто онкобольных, для реабилитации после инсультники. Тут ни в Арцизе нету палиативного отделения, ни в Татарбунарах, ни в Сарате. Здесь в округе нигде нет. Есть, люди приезжают даже к нам здесь лечиться. И мы сейчас хотим расширить это отделение, потому что молодежь поуезжала, старые люди остались и некому за ними ухаживать. И на базе бывшего роддома тоже хотим его сделать реконструкцию. Мы договорились с этим фондом, нам выделяли, определились где-то вместе с реконструкцией палитинного отделения и с реконструкцией реанимации, хирургического отделения, то там, они были готовы дать до 80 миллионов гривен. Да. Сегодня, когда они узнали о этой ситуации, естественно, что не узнали, они хотят сворачиваться, уходить от нас, потому что даже исполняющая обязанности головы, она не имеет права подписывать между, международные договора. з, ну, з міжнародними партнерами. ну добре, якщо їм вдасться, наприклад, вас відсторонити і тут буде тимчасове керівництво, що далі буде з громадою? Будуть працювати. Я їм пожелаю тільки удачі, щоб працювали на благо людей, на благо громади. Я не жду какую-то політику, откуда-то даже ну, вже за ці три з половиною року. Я звонок хозя... руководителю господарства, моєго бывшого. он отправляет технику, там надо перевести гуманитарную помощь, там с Одессы или с Измаила или еще куда-то. Мы отправляем свои фуры, они нам привозят и все. Мы не ждем, пусть проверят, у нас нет ни одного подряда с, с моим бывшим хозяйством. Все это делалось бесплатно. с расвалки чистится моей техникой. Тут под Тарутино, по поселку, мои маниту, там Машины, все чистится, все убирается, ветки, мусор, все убирают за счет хозяйства. Понимаете? Потому что все коммунальные хозяйства, они, в принципе, у нас убыточные. Ну, рост энергоресурсов, и люди поезжали, и все подорожало. Хочу сказать, что э, мы одна из немногих гранат, которые компенсируют воду населению. Если сегодня себестоимость воды стоит 55 гривен, то стоило, она сейчас еще больше увеличится с 1 июня, вы знаете, что для... Увеличивается цена на электроэнергию то люди платят только 23 гривны. У нас до прошлого года, до ноября прошлого года, было во всех школах и садиках до 11 класса и садики бесплатное питание для детей. В прошлом году в ноябре, по-моему, с 1 ноября, мы, нам запретили просто, и мы с 4 класса по 11 кормим только детей-сирот и с крупным становящихся семьями. Остальные до 4 класса и садики все бесплатное питание. Это тоже была наша идея сразу. Потому что когда я стал головой громады, будучи в одном из садиков, была такая картина, когда мама хочет как-то своему ребенку привезти что-то сладости, бананчик, а другой ребенок, который там, их три или четыре детей в семье, и некому принести, он сидит в стороне и смотрит все. как тот кушает бананы Это, меня просто тогда душа разорвала я понял что мы ломаем детей еще с детства понимаете стереотип богатых и бедных ломается еще с детства и тогда я вызвал они сегодня есть директор садика и сказал что все будет бесплатно всем тем начали возмущаться мы хотим доплачивать чтобы наши дети грузили эти миневку чтобы все все хватало все сделали уже три года почти бесплатно дети питаются в садике На всех садиках во всех okay. садиках, да, во всех садиках. Mm -hmm. И школы mm -hmm. до 4 класса, а до этого, до ноября 23 -го года или октября, тоже, я точно не помню сейчас, и школы все до 11 класса тоже, mm -hmm. бесплатно, за счет громады.